Этот вид в Одессе называется «На море и обратно». И я таки на море, друзья, я в Затоке. Сегодня 13 июня 2021 года. Мы отдыхаем в парк-отеле «Робинзон». Это пляж этого отеля. Я уже в прошлом видео вам показывал парк-отель «Робинзон». И если вы не видели это видео, вот здесь будет ссылочка, обязательно посмотрите. Но я еще сделаю для вас обзоры. А сейчас я пришел на море для того, чтобы посмотреть пляж, поснимать, ну, себя, конечно же, показать. И мы договаривались с инструкторами, что сделают сегодня бесплатный инструктаж. Ну, и я, в общем-то, попробую все вот эти вот премудрости и вспомню свое спортивное прошлое. Я все-таки в прошлом занимался греблей чуть-чуть. Итак, меня зовут Сан Саныч, вы на канале Взрослый Разговор. Поддержите лайком это видео сразу. Если вдруг вы не подписчик канала Взрослый Разговор, прямо сейчас под видео нажимайте кнопочку подписаться. Будет крутое видео. Поехали! Вообще, вот почему я люблю станцию Лиманскую. В самом деле здесь очень-очень широкий пляж. Я думаю, ну вот смотрите, вот море, вот моя рука, да, и вот он туда тянется. Я думаю, что здесь где-то метров 50, может быть даже 70. И тут даже если будет очень-очень много людей, то места хватит всем. Кстати, видите, очень много детей. Я думаю, что это, наверное, какие-то путевки, какие-то лагеря детские. Но это очень круто. То есть, то, что дети оздоравливаются прямо на берегу моря, вон, танцуют. Супер. Идем посмотрим немножечко пляж. Посмотрим, какие тут движухи. Привет, а что у тебя почем? Расскажи, пожалуйста. 25. Кукуруза 25? Да, пахлава 30. Пахлава 30? Да. А покажи пахлаву, большая такая она? Ага. Супер. Спасибо. Вот на море, вот видите, люди даже вслед бегут, подожди. Ну, смотрите, сейчас сколько? Где-то 10 часов утра, даже нет еще, 9:45. Как видите, пляж, можно сказать, ну, забит, наверное, сейчас вообще слово не актуальное. Ну, достаточно плотно загружен. Кстати, давайте я сейчас коснусь воды, потому что я сегодня... Ну, вода такая же, как вчера, плюс-минус, я думаю, что 18 градусов. Сейчас, может быть, кого-нибудь спросим. Ну, послушайте, смотрите, дети купаются. Ну, дети, правда, понятно, детей никогда из воды за уши не вытянешь. Я помню, в детстве тоже часами меня не могли выгнать с воды. Ну, в общем-то, вот я иду по воде, иду по морю. Я вам скажу так. Привыкаешь. Конечно, еще, ну, такая водичка. 18 градусов это не 25. И нужно привыкнуть, но, в общем-то, ненадолго, несколько раз зайти можно. Ну, вот, смотрите, здесь это уже другой пляж. Мы потом придем на наш пляж. Но на этом пляже, видите, вон тоже такие интересные зонтики. Вон ребенок замерз. Вылазить надо. Ну, в основном, да, здесь, смотрю, очень много детей. Опа, забрызгали. Ну, круто, круто, на самом деле круто. Друзья, ну тут движуха идет полным ходом. Вот девушка с веслом, давайте подойдем, поздороваемся. Марина, да, если я не ошибаюсь? Да, доброе утро, мы с вами вчера знакомились. У вас тут, смотрю, движуха полным ходом. Расскажите, что у вас происходит? У нас сейчас будет бесплатный инструктаж. Как видите, к нам пришли дети из соседнего детского лагеря. Мы проводим им каждый день в 10 часов утра инструктажи. Это они попробуют, покатаются и зарядятся энергией. Супер, то есть я понимаю, что я уже походил, поснимал. Здесь деток очень много, здесь очень много детских лагерей. Да, ребята, всем привет! Отдыхать здесь круто. Погромче. Ну, окей, занимайтесь с детьми, мне потом уделите время, сделайте инструктаж. Я проведу любой инструктаж на каяке, на сапсерфе, как захотите, все расскажу. Супер, покажу. не буду отвлекать вас от работы. Сейчас будет проведен инструктаж. Марин, я могу поснимать инструктаж, как вы, да? То есть, да. Все, окей, тогда работайте, я не буду вас отвлекать, спасибо. Да. Ага. Всем привет! Буду стараться говорить громче, потому что ветер.
Правильно сказали, у вас будет... Марин, пока идет инструктаж, скажите, пожалуйста, а насколько вот это безопасно? Все-таки работа с детьми, вот я вижу, что у вас очень много инструкторов. Расскажите, как соблюдаются меры безопасности, потому что очень важно. Во-первых, обязательно мы ребенка пристегиваем к доске, есть спасательный движ. Во-вторых, мы говорим детям, чтобы они далеко не уплывали в море и катались на коленях. Когда ты на коленях стоишь на доске, у тебя парусность уменьшается, и не так тебя может сбить с доски, потому что равновесие держать сложнее, когда ты против ветра стоя идешь. Ну и плюс вы с берега Плюс, наблюдаете. например, одного мы человека отправляем в море, он контролирует, подсказывает, что делать человеку, ребенку, и обратно помогает ему развернуться. И ребенок То плывет есть над обратно ребенком к берегу. постоянно, можно сказать, стоит инструктор, да? Естественно. Потому что, ну, родители посмотрят, ну и в принципе увидят, то есть это безопасно. Безопасно, безопасно. Супер, мы спасибо. их не отпускаем далеко Спасибо. от себя. Спасибо. Колени становятся вот, напротив вот этой штучки, напротив петель. Вы идете руками, не веслом. В такой позиции как раз вам будет максимально комфортно плавать, когда волны, потому что таким образом вы, перевернуться низкая вероятность, скажем так. То есть у вас ноги как якорь, то есть они не дают вам перевернуться. Это самая устойчивая позиция. Также есть еще вот такая вот позиция. Она сделана для того, чтобы когда сильный поток ветра, вы могли плыть против ветра. То есть, таким образом у вас обтекаемость очень хорошая. Это как раз та позиция, в которой вы будете пробовать плыть. То есть когда залезете на сабборд, встанете вот так вот коленями напротив вот этой вот петельки. И не ставим колени слишком близко, потому что перевернуться будет очень легко. Да, сложнее держать баланс. То есть ставим где-то вот на таком вот уровне, чуть-чуть шире плечей или на уровне плечей ваших. И гребете. Класс. И гребете. Чтобы залезть на сабборд, вам нужно подплыть к нему, просто вот так все затянуть на него и потом развернули ногу, закинули и встать. Ясно? Хорошо. Обязательно, когда идем, смотрим на инструктора, на него не отзываем. То есть берем четко на инструктора. Пока идет инструктаж, хочу показать вам еще море. Но, как видите, дети заходят, дети купаются. Я уже начал привыкать к воде. Итак, давайте посмотрим, что же делает Марина. Ну, так выглядит все очень просто. Человек встал на доску и поплыл. Сейчас посмотрим, как будет получаться у малышей. Марина, обычно по опыту с первого раза получается у всех? Да? Да. Только что встал и балансирует. Все получилось. Все очень просто, да? Да, все просто. Ну, инструктаж действительно очень понятный, очень простой. Посмотрим сейчас, как с этим справятся малыши. И самое главное, как потом с этим справится Сан Саныч. Это хорошо мы справились. Красавчик, красавчик, молодец. Молодец! О, отлично! Матушка, лови ребенка! Это он первый раз, да? Да, первый раз! Пожалуйста, да, поплыл. Мать, лови ребятеночка! Помоги ему развернуться! Все, молодец! Можно отворачиваться! Молодец, молодец. Как тебя зовут? Демьян? Слушай, ну ты красавчик, ты молодец. Ты, во-первых, всем показал пример. Во-вторых, с первого раза справился. Супер. Ну, а это уже посложнее фигура, уже стоя. Это уже, я так понимаю, следующий этап. На что нужно обратить внимание, видите, колени чуть-чуть согнуты. Это позволяет держать баланс. Ну, как мне вчера сказали, это как велосипед. Если уже один раз научился, то дальше все очень просто. Да, вот устали, видите, встали на колени. Вы мерили сегодня воду, сколько градусов? Конечно, 18 градусов. Ну, вы Купаться знаете, можно. да, я так по ощущениям зашел и примерно понял, потому что с третьего раза я уже адаптировался и привык. Ну, А большое... для детей даже 17 отлично. Да. Ну, большое вам спасибо, удачи в вашем нелегком труде. Да. Пойду дальше.
18 градусов, очень комфортная температура для купания. Надо привыкать к воде, конечно. Ой, смотрите, как красиво. Молодец, молодец, супер. Добрый день. А вы фоткаете, вы потом фотографии родителям отправляете? Так, да? То есть это память для детей? Можна це купити, можна скинути собі. Ага, супер, супер. Да, да. Так що приїжджайте до нас і фоткайте. То есть получите профессиональные фотографии. Когда такой огромный объектив, мы понимаем, что фотки должны быть серьезные. Ребята, кто уже катался, расскажите мне, кто катался? Понравилось кататься? Как тебе? Понравилось? Да. Понравилось? Супер, да? Мне тоже. Молодцы, ребята, молодцы, вы смелые, красавцы. Володь, здравствуйте, еще раз, рад вас Саныч, видеть. привет. Слушайте, ну пока я вот жду своего инструктажа, хотел с вами пообщаться. Во-первых, представьтесь, ваш статус, вот лично ваш. Меня еще раз зовут Владимир, Да. я являюсь капитаном нашей команды, береговой команды берега Робинзона. Ага. Вот. На этой команде собралось очень много людей интересных, у нас каждый эксперт своего дела. То есть у нас очень много направлений на этот сезон, и каждый человек у нас эксперт своего дела. Вам интересно узнать, что у нас будет, да? Меня знаете, что интересует? Ну, во-первых, это интересный, как мне показалось, новый вид спорта. Да. Это спорт все-таки, да? Да, это спорт. Вот, где ему можно научиться, ну, есть ли какие-то секции, где можно взять спортивный инвентарь, насколько долго и сложно этому обучаться и так далее. Если, может быть, какая-то федерация у вас, расскажите подробно. Хорошо. Значит, смотрите, у нас команда состоит не только из инструкторов одного направления. У нас на этот сезон запланировано на берегу пляжа Робинзон, запланировано несколько направлений активных видов спорта. Один из них это саппорт, потом каякинг, виндсерфинг, а также кайт-серфинг. То есть это основных 4 направления, по которым мы будем в этом году двигаться и обучать наших гостей. Также у нас есть и другие направления, такие как профессиональный балет, как фаер-шоу, как шоу-программ очень много на этот год запланировано, но это чуть позже. Это все будет проходить в этом сезоне здесь? Абсолютно верно, Шикарно. просто мы сегодня работаем только второй день, поэтому мы еще много чего не успели. Мы запустили только спортивную станцию, где у нас сапы, каяки и виндсерфинг и кайт. Значит, могу рассказать вам в 2 словах, что у нас происходит. Да, кстати, Влад, подойди сюда. Подойди сюда, Влад. Мы уже видели инструктаж. Влада, это Влад, Влад, еще раз, это да. Влад, это Мы видели, как инструктор. вы проводили инструктаж По малышам. саббордингу, наш инструктор, а также Влад является профессиональным человеком, который занимается профессионально воркаутом. Да, Влад? Да, уличная гимнастика. Да, да, мы понимаем, что это, да. Гимнастики, которая тоже на нашем берегу присутствует. И также наши гости могут у Влада пройти занятия по гимнастике. Он научит все, что угодно. Правильно подтягиваться, да, чему вы научите? Подтягиваются, выход на 2, подтягиваются на одной руке, флажок, все вот эти силовые элементы. Слушайте, ну мне нравится, что, во-первых, вы пропагандируете здоровый образ жизни, это круто. Вот. Хотя на пляже, в общем-то, больше привычно все-таки пиво, рыба, там, да, кальяны и все. Будем менять стереотипы. Будем менять стереотипы, шикарно. Да, Влад, спасибо, занимайся моего черного Да. случайно. Значит, что у нас происходит? Для наших гостей и вообще для всех гостей пляжа Робинзона, еще раз, может быть, повторюсь, но скажу, что у нас инструктажи проходят бесплатно. Вот все желающие могут подойти к нам. На 10 часов утра у нас проходит бесплатное занятие по саббордингу, где собираем группу примерно 10-12 человек, и наши инструктора читают им инструктаж. Также мы даем наше снаряжение и даем людям возможность попробовать себя на воде. То есть каждое утро в 10 часов, Каждое вот то, утро. что мы сейчас наблюдали, вы сегодня делали инструктаж деткам. Абсолютно верно. То есть в зависимости от того, какая у нас собирается компания, такой инструктаж. Потому что детские и взрослые инструктажи, соответственно, отличаются. Это же разные как бы групповые сегменты. Для взрослых это более по-взрослому, для детей более по-детски. Тем более канал «Взрослый разговор», значит, будем рассказывать по-взрослому. Абсолютно верно, да. И также такой же инструктаж мы проводим еще раз в день в 16 часов. То есть в 10 и в 16, Да, два инструктажа, два супер. инструктажа
инструктажа бесплатные. После чего люди уже понимают, насколько это интересно, легко и просто. Поскольку вы спросили, сложно ли этому обучиться, абсолютно не сложно. Это примерно так же, как научиться на велосипеде. Чуть-чуть помогли, человек попробовал, поехал, оказывается, это очень просто. Ну, мы видели, вот только что малыш встал и, собственно, сразу и поплыл. Да, абсолютно верно. То есть этому обучиться очень-очень легко. И таким образом мы поднимаем людей к новым подвигам, потому что они лежат, смотрят, думают, что это не для них. Но после того, как один раз попробовали, оказывается, что это прямо то, что они ждали долгое время. То есть мы уходим от пассивного отдыха, от просто лежания на шезлонгах более активным. Абсолютно верно. Также они после этого могут прийти к нам, записаться в группы и заниматься с нашими инструкторами. Можно индивидуально, можно в группах. То есть саппортинг, он предусмотрен в первую очередь для того, чтобы просто активно проводить время на воде. Это не то, чтобы такой прям профессиональный спорт, он не зачислен в разряд профессионального спорта. Это больше как активность. Но, тем не менее, ну, это новый спорт, я правильно понимаю? Как воркаут, собственно, никто еще недавно не знал, что это такое. Сейчас уже, в общем-то, мы знаем, что такое воркаут. Да, вот точно так же и САП, я понимаю. Ну, мы за такие новшества. Мы хотим, чтобы наше общество было достаточно современным, достаточно активным, достаточно профессиональным, да, и здоровым. Поэтому, да, мы берем очень много таких новых направлений для нашего общества, но тем не менее оно достаточно популярно во всем мире. А мы, эксперты своего дела, очень много лет мы все каждый из нашей команды знает, что он делает. Вот, к примеру, я профессионально тренирую людей, горнолыжник, и профессиональный тренер по горнолыжному спорту с 15-летним опытом. Влад, который подошел, он лет 10 занимается воркаутом. У нас есть в команде девочка Марина, которая тоже сейчас... Мы снимали, она делала инструктаж деткам, да, вот. Она детский инструктор по горнолыжному спорту зимой, также у нее 10-летний опыт, 1000 обученных людей. Мариночка, подойди к нам. Сколько у тебя обученных детей, скажи, за твою жизнь? Много, где-то больше 10 тысяч лет. Больше 10 тысяч. Уже 8 лет все-таки как никак. И это не шутка, то есть на самом деле через нас каждый день, как сегодня прошло там вот 30 человек, проходит через нас каждый день там десятки, иногда и сотни детей, взрослых, поэтому мы знаем, что мы делаем. Вот, Мариночка, кто-то решил нас, я настроен на этот сезон. Замечательно. Обучить как можно больше людей, да? Да, обучить побольше людей, чтобы они начали активно двигаться, не лежать, заниматься и смотреть на красоту. Отлично. Сан Саныча будете обучать? Конечно. Ну что, давайте тогда пойдем от слов к делу. Идемте. Сейчас мы с вами будем обучаться кататься на этой доске. Да. САП сейчас очень прогрессирует. Буквально где-то с 2005 года он начал становиться популярным. Очень удобно то, что он надувной, как видите, да, из ПВХ состоит. То есть там есть специальная форма, через которую он надувается. Вот вы можете его свернуть, положить в рюкзак. Да, он достаточно легкий. Достаточно легко, 8-10 килограмм. 8-10 Это где-то 9-10, вот так. Вы его складываете в рюкзак и можете куда угодно с ним. Можно в самолет его летать, можно в машину положить и плавать по рекам, по озерам, в любой водоем, неважно. Он складывается, мне Володя говорил, что он чуть ли не в рюкзак помещается. Да, маленький рюкзачок где-то вот такой вот состояние, вы его складываете в рюкзак. То есть для любителей активного вида отдыха это вот то, что надо. Весло тоже складывается? Да, весло тоже у нас состоит, вот здесь есть кнопочка, нажимается, оно складывается, и все, рюкзак туда же можно запаковать. Ну что, давайте начнем. Я, в принципе, смотрел, как вы деткам делали инструктаж, но я снимал, поэтому сейчас буду внимательно слушать вас, рассказывать. Хорошо, так, сразу по строению. Это нос, носовая часть, это хвост САПа. Здесь середина обозначается вот такой вот ручкой. За нее можно держаться? Да, за нее можно держаться и носить САП. Обязательно берете руку, САП переворачиваете к себе. Ну-ка, я сейчас покажу весло. Вот, прижимаете к себе и таким образом идете. Старайтесь не касаться. Давайте попробуйте. То есть вот так взял под мышку, да, и себе... Да, отлично.
Все легко и просто, друзья. Пока все просто. Так, смотрите, очень осторожно будьте с вот этими плавниками. Плавники находятся вот здесь, видите, они хрупкие, поэтому, когда заходим в воду, зайти по колено, В глубину нужно зайти, да, я понял. Да, по колено заходите. Это важно, друзья. Чтобы на глубину и не... Чтобы не сломать их, я понял. Конечно, чтобы его не Ясно. сломать, потому что не поплывем же. Отлично. Что теперь? Обязательно безопасность. Следите за ветром. Если очень сильный ветер, старайтесь далеко не уплывать в море. Если ветер, тем более в море идет, очень близко находимся. И так, если мы стоя будем плыть, тогда у нас будет парусность очень сильная, и нас будет сложно грести. Нужно на коленях либо сидя грести. Ну, я думаю, что я начну с колен точно, а там посмотрим. И первое, что мы делаем, это пристегиваем к себе, как только перед тем, как заходим в воду, пристегиваем лишь спасатели. То есть пристегнули, сразу себя перестраховали. Если вдруг вы упадете на воду, чтобы ветром не унесло И можно было ваш схватиться за сад, да? вы его можете через эту лишь подтянуть к себе, себе. да, и забраться. Ясно. Это обязательно. Все равно какой ноге, правая, Без левая? разницы, Без как разницы. вам удобно. Кому удобно, понятно. Да, как удобно. Следующее, как мы 5 позиций на сабсерф. Давайте, 5 позиций, это здорово. Первая позиция это обычный серфинг. То есть мы ложимся и плывем с одной стороны в реку с другой. То есть можно без весла. Можно без, если это, как правило, если вы потеряли весло, Подплываем вы куда-нибудь. подплываете к нему, да, если у вас нет весла, вы как на серфе плывете. Супер. Следующее упражнение это вы садитесь как на коне. Едем на коне, то есть ножки свесили, поплавочек, Ногами подгребать, да? мы можем сидеть, ждать, допустим, кого-то, либо отдохнуть, весло взяли, мы себя в ручках отдыхаем. Понятно? Можем дальше вести. Так, лежа, сидя есть. Следующее это каяк. На каяке так мы плаваем ножки вперед, правильно, и А тут плывем. упора нету, да? То есть или... Там нужно для того, чтобы крепить сюда, можно рюкзак положить в воду, доска, если где-то плавает. То есть все, следующее. Потом на коленях. Когда мы на коленях идем, обязательно смотрите, чтобы вы находились посередине доски. Коленки должны быть между вот этой ручкой, на ширине плеч. Держать равновесие. Да. Когда вы стали на колени, попробуйте, побалансируйте, чтобы вы поняли, вы поймали баланс. Это все просто. С коленей вообще легко начинает плыть. Любой человек, который первый раз даже стал на доску, на коленях легко поплывет. Можете присесть. То есть мы ему поможем первые шаги на, так сказать, Мне кажется, на легче ход. всего, наверное, лежа начинать. Да. Смотрите, теперь как мы встаем. Обязательно руки поставили перед собой. Ага. Можно одну ножку поставить, вторую параллельно друг дружке держим. Не вот так, и не вместе вот так вот. То есть параллельно поставили. И осторожненько встали ровно. Держим корпус ровно. Как И легче немножко держать согнутые колени, баланс. я видел. Чуть-чуть Да, можно да. согнуть коленочки. Не сильно, немножко, да, просапнуть. Обязательно смотрим вперед, вниз не смотрим. Как мы гребем. Весло у нас состоит эта ручка и лопатка. Обязательно, когда лопатку мы гребем, держим вот это изгибом Надпись вперед. вверх, да. Да, вперед. Держим. Когда мы гребем, одну руку вверху держим, вторую где-то посередине. Можно проверить себя вот так, чтобы было 90 градусов. Вот, взяли. Одна рука вверху, другая внизу. Окунаем обязательно весло, как копье, окунули и протягиваем вдоль борта, вытягиваем руки ровно держим. Протягиваем ровненько и вытягиваем в сторону. Снова нажали, вытянули. То есть веслами нажимаем, эту потягиваем. Чтобы поменять, просто перехватили перед собой, поменяли руки вверх и поставили и снова. Сюда, раз, два. Ну, зеркальное отражение. Раз, два, да. Чтобы сделать разворот, есть два способа. По большому радиусу и на месте. Первый, это если мы рисуем полкруга от носа до хвостика. Это большой радиус, да? Это большой радиус, да. От носа до хвостика, большой радиус. Есть. Так само, соответственно, другой рукой. Да. Если мы с этой стороны плывем, мы поворачиваем направо. Если с этой стороны налево. И есть второй способ, это на месте мы от моста рисуем полкруга до носа. От моста до носа, соответственно, доска начнет разворачиваться на месте в эту сторону. Понятно. Так само в другую сторону. Отлично. Перед тем, как приплываем к берегу, мы можем присесть, чтобы
аккуратненько слезть с доски. Если вдруг мы упали с доски, не переживаем. Чтобы залезть на доску, первое самое запомните, на себя вот так вот доску не переворачиваем, потому что она может вас накрыть, ударить, да. Так само за ручку тоже не делаем. Что делаем? То есть мы подплываем к доске. Просто вот так животом на нее вот так раз запрыгнула, она легко это все. Чуть-чуть себя подтянули, ножку закинули и все, на коленочки стали и поплыли. Весло плавает? Весло, может вы его не уроните, а может уроните. Если плавает, подойти к нему и собрали. Если не плавает, Если то не прощай плавает, весло, да? Прощай весло, да. Это Но все, да? Оно плавает, да. В принципе, Ну, так вы этого рассказываете очень достаточно. просто. Я не знаю, буду ли я сегодня становиться, но как минимум, ну, стоя, но как минимум на коленях я точно На буду. коленях попробуйте, оно все просто, у вас получится, так как на волну вы заплываете, у вас вы низко сидите, вы не сможете перевернуться. Если даже такое случится, то я вам рассказала, как вставать, как подниматься. Ну что, давайте, Это- друзья, сейчас Сан Саныч будет выходить в море. Давайте первое, что делаем, сразу, поднимаем фикс, да. Сразу. И сами как самостоятельно берем доску. Я могу здесь вам Это, в принципе, да, зачем вы будете это? Это, в принципе, как на водном мотоцикле, вы тоже там пристегиваетесь. Если слетаете, то... еще обязательно, смотрите, когда мы заходим в воду, обязательно, смотрите, сейчас волны, Да. становитесь спиной к волнам, к морю, а пор держим к берегу, чтобы если вдруг волной его накроет, вас не сбило. Ну, неприятно будет. Да. Вас накроет, вот это будете трусик кувыркаться, зачем оно? Так, идем. Сейчас будем пробовать, господи. А вы будете рядом, да, если что? Могу вместе. Друзья, Стамбул вот там. Если вдруг я не вернусь, значит ищите меня в Стамбуле. В Турцию плывем. Да. Правильно, я захожу спиной, да? Да, Так я захожу. Можно ставить ногу. Как впечатление? Реально супер. Скажу честно, я думал, будет гораздо сложнее, реально. То есть даже проще, ребят. Всем рекомендую, это гораздо проще, чем на велосипеде. Мне говорили, вот, Володя, как на велосипеде, это гораздо проще. И я думал, что я сейчас со своим весом там баланс не удержу. В следующий раз я обязательно попробую уже встать. Будет вода потеплее, все-таки, Да, если... прохладнее. Да, Поэтому и страшно встать на ноги. Боятся, когда холодная вода, из-за этого многие сейчас говорят, нет, я не буду пробовать. Хотя я уверена, вы бы точно и на ноги. да, я думаю, что я бы встал. Друзья, приезжайте в Затоку, отдыхайте и ведите активный образ жизни. Поддержите это видео лайком. Если по какой-то причине вы еще не подписчик канала «Взрослый разговор», то прямо под видео нажимайте кнопочку «Подписаться», а рядом с кнопочкой нажимайте колокольчик. И тогда вы точно не пропустите ни одного моего видео. Обязательно делитесь этим видео с друзьями, чтобы как можно больше людей узнало об этом. Меня зовут Сан Саныч, вы на канале «Взрослый разговор». Сегодня 13 июня 2021 года, и мы с вами отдыхаем в Затоке. Желаю вам добра, любви и счастья. Пока!